Всем привет, с вами Женя Гороховый. Вот, ребят, купил донора для своей машинки. Что хочу вам сказать, ребят, думаете, масляный обогреватель не страшно? Да нет, нифига, вот стиральные машинки тоже, оказывается, вот так вот как-то могут быть страшно. Ее выключили вовремя. Хорошо была хозяйка дома. Пока не разбирал, не знаю, ну, что могу сказать предварительно. Если учитывать, что вот регулятор температуры, да, ну, уже где-то на нем это Тена, то есть горе наделала Тена, потому что вот обороты двигатель вроде как должен быть жив. Ну, по внутрянке так осмотрел снаружи, взял у человека, его продал за 500 гривен. Вил-то во всех страдает, и тут ржавеет вот в этом месте. Ну, там дело в прокладке самой, а так вся машинка бомба. У меня погнила так сильно. Решил взять донора. Оказывается, как может быть пожарная ситуация со стиральной машинкой. И все из-за того, что не было УЗО. Было бы УЗО, то скорее всего пробой бы оно отключило. Смотря как, да. Может быть короткое было без... Но автомат не выбил, начала гореть. Автомат был новый. Состояние у нее бомба. Моя совсем прогнила. Хотя жила полностью. Даже тут вся полость, резинка нигде не завернулась, но она поддубела. Мы с ней что-то сделаем, конечно, провалим ее или я не знаю, там что-то как-то их восстанавливать. Ну, замки, все, блин. Ну, это не важно, я буду разбирать и расскажу потом. Но сам факт тот, что, блин, тоже нагревающий элемент, не забывайте. Не вставляйте их на автомате, когда выходите из дома. Даже если вы очень уверены в своей защите и в электрике, который вам ее делал.